Правильно. Вот. И есть у меня такое стихотворение, которое называется «Сочельник». По народному поверью, к тем, кто верит в чудеса, волшебство стучится в двери накануне Рождества. От наезженной дороги слышен легкий скрип саней. Шепчут елки-недотроги: «Эй, возница, поживей! Вот проедешь темный ельник, ну а там подать рукой. Поспешай домой, в сочельник надо быть всегда с семьей». Мужичок перекрестился, вожжи крепче натянул, конь, храпя, рысцой пустился, слыша леса мрачный гул. Темный ельник проезжает, можно дух перевести. Глядь, его тут поджидает волчья стая на пути. «Все, — сказал себе возница, — не смогу я дать отпор. Факел в раз не загорится, не успею взять топор». А вожак, оскалив зубы, грозно капает слюной: «Что ж, для стаи нынче будет ужин праздничный, мясной». Только слышен шепот ясный: «Ты, дружище, не робей. Бой, конечно же, опасный, но хватай топор и бей». Он колун нашарил быстро, сталь, как лезвие востра, размахнулся, словно искры разлетелись от костра. Взмах направо водопадом брызги жалящих огней, взмах налево звездопадом ливень колющих лучей. Пятясь в страхе, волчья стая, дыбом шерсть поджав хвосты, от испуга подвывая, дружно прыгнула в кусты. Мужичок перекрестился, взмах кнута и был таков. Сам собой возгордился тем, что разогнал волков. А с небес глядели трое, словно церкви образа. Наблюдали за героем чьи-то мудрые глаза. По народному поверью, к тем, кто верит в чудеса, волшебство стучится в двери накануне Рождества. Так, у меня получилось стихотворение. Так, а сейчас я сюда хочу пригласить с особым удовольствием такого в последнее время редкого для нас гостя, но всегда, как сказать, желаемого. Всегда мы тебя ждем и всегда мы тебя любим. Алеша, Алексей Савичев. Вот видишь как? Надо чаще приходить. Вот. Леш, ну твоих регалий вообще не знаю. У тебя их очень много. Не важно регалии, важно то, что мы... Важно, что ты с нами здесь сегодня. Это очень Я приятно. хочу спеть две зимних песни. Первая на стихи Евгения Евтушенко, музыка Григория Пономаренко. А снег повалится, и я прочту в его конверт, что моя молодость повадится опять заглядывать ко мне и поведет куда-то за руку на чьи-то тени и шаги и вовлечет в старинный заговор огней, деревьев и пурги. И вдруг покажется по сретенкам и маховым, что молод не был я пока еще, а только буду молодым. И ночь завертится, и как воронку втянет в грех, и моя молодость завесится
со мною снегом ото всех. Но сразу ставшая накрашенной при беспощадном свете дня, цыганкой мною наигравшейся, оставит молодость меня. Начну я жизнь переиначивать, свою наивность застыжу и сам себя, как пса бродячего, на цепь угрюмо посажу. Но снег повалится, повалится, закружит все веретено, и моя молодость появится опять цыганкой под окном. Другая песня на стихи Пастернака с эпиграфом того же автора. Снег на ресницах влажен, в глазах твоих тоска, и весь твой облик слажен из одного куска, как будто бы железом, обмокнутым в сурьму, тебя вели нарезом по сердцу моему, и в нем навек засело смиренье этих черт, и оттого нет дела, что свет жестокосерд, и оттого двоится вся эта ночь в снегу, и провести границы меж нас я не могу. Мело-мело по всей земле, во все пределы, свеча горела на столе, свеча горела, как летом роем машкара летит на пламя. Слетались хлопья со двора к оконной раме, метель лепила на стекле кружки и стрелы. Свеча горела на столе, свеча горела, на озаренный потолок ложились тени, скрещение рук, скрещение ног, судьбы скрещение. И падали два башмачка со стуком на пол, и воск слезами с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле, слепой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела. На свечку дуло из угла, и жар соблазна вздымал, как ангел, два крыла крестообразно. Мело весь месяц в феврале, и то и дело свеча горела на столе, свеча горела. Свеча горела. Я подумал, что вот предпраздничное настроение как-то у нас довольно все тускло это проходит. Я думаю, давайте что-нибудь веселенькое такое. Вот самая веселая песня, которую я знаю, это песня
Песня женская, которая написана мужчиной. Виктор Третьяков. Песня называется «Тюбик». Я повстречала его весной. Он был художник, почти известный. Мы целовались с ним под сосной. И он женился, поскольку честный. Он пил немного, он был не грубый. Такое счастье, девь, лишь раз бывает. Одно смущало — почистит зубы, и вечно тюбик не закрывает. Но я внимания сперва не обращала. Какой мужчина мне небом даден, и все по бабе ему прощала. Все, даже тюбик, будь он не ладен. А он, рисуя, подал мне ванну, но вдруг обнимет, люблю, говорит, и баста. А то проказник затащит в ванну, а там открытую зубная паста. А я, как дура, носки стирала, супы ложила, бульонный ковик, и все просила, все умоляла. Почистил зубы, закрой, блин, тюбик, а он скотина, ну как нарочно. Все это Глаша говорит второстепенно. Скажите, девки, ну как так можно любить и гадить одновременно? И я с досады ушла к соседу, ведь у соседа вставная челюсть. На полке тюбик от блиндомеду лежит закрытым. Какая прелесть! Светлана Лазаревич, член литературного объединения «Ясноцвет». Вот здесь, наверное. Да? Ну, выберите себе место. Пришла пора снегов, прощай, пора дождей. Опять кружат снежинки в хороводе. Шампанское достань, бокал скорей налей, весь старый год за горизонт уходит. Я шлю ему поклон за сладость летних дней, за яркость осени и нежность листопада, за то, что уберег от боли и потерь. И лучшего подарка мне теперь не надо. Самая длинная ночь в тиши утекла. Самый короткий день без труда одолеем. В небе луна из голубого стекла, а на востоке край неба аллеет. Пройден порог, и теперь с каждым днем на воробьиный скок будет светлее. Зиму мы как-нибудь переживем, но к весне оживем и даже помолодеем. Новый год шагает по планете. Давно избитая фраза. Помнят ее старики и дети, хоть не слыхали шагов ни разу. А за окном белеют сугробы, вечную тайной пьяняет луна. Были когда-то мы молоды оба, совсем другою была страна. Ты согревал ладони, целуя, а губы в мороз горели огнем. Верили,
Нас-то беды минуют, и будем с тобой до конца вдвоем. Но что-то я слишком заговорилась, и все о себе, и все не о том. Картошка к селедке уже сварилась, бутылка в ведерке покрылась льдом, и Новый год опять шагает по планете, и Дед Мороз заждался у двери. Нет веселее праздника на свете, а о себе потом поговорим. Ночной снегопад. Ветки в белой снежной оторочке, словно на картине в раме за окном. Снег внезапно выпал этой ночью, снежной пеленой укрыл соседний дом. Во дворах машины в снежных шубах, замело крылечки. Плохо видно, да? Да. Ну, дальше. Не услышать придорожных шумов. Извините, плохо вижу, я совсем забыла очки. Все. Тогда вот последнее. Приближается неспешно год тигриный. За окном огни, дома, витрины. Стрелок ход нельзя остановить. Все непокоренные вершины, на лице злосчастные морщины. Позабудем и не станем ныть. Соберем в рюкзак все беды и несчастья, прошлогодние болезни и напасти. Унесем и кинем за порог. Новый год у времени во власти, шаг за шагом приближает счастье. Дед Мороз рюкзак только уволок. Целый год, конечно, срок немалый, и чего в нем только не бывало. Мы за все его благодарим. Новый год нам много обещает, мелкие ошибки наперед прощает, приглашает в долгий путь за ним. Виктор, давайте, вперед. Мы с вами сейчас споем песенку. Вить, давай, помогай. А если у меня голос прорежется, то... Прорежется. А мы сейчас, поскольку у нас все лирика, мы споем ту лирику, которую знают все, да, и все будут хором подпевать, правильно? Очень. Виноградную косточку, теплую землю зарою, и лозу поцелуй, спелые гроздья саду. И друзей соберу на любовь свое сердце настрою. Помогайте. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь небесный пошлет мне прощение за прегрешение. А иначе зачем на земле этой вечной живу? В темно-красном своем будет петь для меня моя даль. В черно-белом своем преклоню перед нею голову. И заслушаюсь я, и умру от любви и печали. А иначе зачем на земле этой вечной живу? И когда заклубится закат, по углам залегая, пусть опять и опять передо мной проплывут наяву
золотая. А иначе зачем на земле вечной живу? Синий буйвол и белый орел и форель золотая. А иначе зачем на земле вечной живу? Не прорезался. Девочка плачет, шарик улетел, ее утешаю, а шарик летит. Девушка плачет, жениха все нет, ее утешаю, а шарик летит. Женщина плачет, муж ушел другой, ее утешаю, а шарик летит. Плачет старушка, мало жена, а шарик вернулся, а он глухой. Седой закат догорел и замер, и вновь худобу, кляня свою, Ландсберг. И, не знаете, зеленый поезд виляет задом, а я с моста на небо плюю. Кому на север, а мне налево, и чертыхаюсь я каждый день, что держит дома меня холера, а может дело, а может лень. Что держит дома меня холера, а может дело, а может лень. Чего мне так? В общем, короче, не знает. А что вы еще тогда знаете? Забудь что-нибудь, а мы тебе Вот я и хотела что-нибудь. Ну, давайте тогда. Давайте помолимся с Акуджавой вместе. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же каждому, чего у него нет. Умному дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня. Я знаю, ты все умеешь, я верую в мудрость, знаю, как верит солдат убитый, что проживает в раю, как верует каждое ухо тихим речам твоим, как веруем мы сами, не ведая, что творим. Земля еще вертится, Господи, Твоя власть, дай лучшему всех власти, на властвоваться сласть. Дай передышку щедрому, хоть до исхода дня. Каину дай раскаяние и не забудь про меня. Господи, мой Боже, зеленоглазый мой, пока земля еще вертится, и этой странно самой, пока еще хватает
времени огня. Дай же ты всех понемногу, и не забудь про меня. Дай же ты всех Понемногу, и не забудь про меня. Я могу еще одну песню спеть. Ее исполняет Суханов, но вообще слова. Ведь а потом Татьяны. пальцем показала, но Ага, да. Этот город называется Москва. Эта улочка, как ниточка узка. Эта комната, бочонок одна. И сюда приходит женщина одна. Меж ключиц ее цепочки круглых бус. Он губами знает каждую на вкус. Он срывает их, как капельки с листа. Она стоит, как девочка чиста. Это черт ее придумал или Бог. Это грезил ее Пушкин или Блок. И кому была завещана века эта смуглая точенная рука. Эти серые печальные зрачки открывали все засовы и замки. Ей подвластны все дворцы и все дома. Это в дом к вам входит истина сама. Изгоняли ее с тронов короли, уводили в кругосветку корабли. Оставалось караулить берега. Ложь разлучница, распутница деньга. Она ломала руки, как лучи, и срывала цепи бусинок с ключиц. И лежали они весом в шар земной, на прямых ладонях истины земной. Этот город называется Москва. Эта улочка, как ниточка, узка. Эта комната, бочонок, вот в одна. И сюда приходит женщина одна.